утром не вскакивать сразу с постели, не хватайтесь за телефон. В случае, если у вас храп и вы не можете и очень сильно храпите, то можно перед самым сном 10 капель валерьянки на стакан водички и 10 капель жасминового ароматического масла или неролевого, или чайного дерева, или любого другого. Также для того, чтобы человек меньше храпел, ему необходимо перед самым сном съедать небольшое количество просто обычной петрушки. Берете обычную петрушку, можно смешать с йогуртом и съесть ее перед самым сном. Есть очень хорошая система, она называется СИПАП-система. Вот эта СИПАП-система — это компрессор, через который подается воздух, который увлажняется и подогревается в маску, в которой человек спит. Так вот, применяя при храпе СИПАП-систему, храп это не так страшно, апноэ ночное это страшно. И на сегодняшний день есть ряд исследований, которые утверждают, что как раз ночное апноэ является причиной в дальнейшем появления ишемического инсульта, инфаркта миокарда и даже геморрагического инсульта. И для того, чтобы это не формировалось в вашей жизни, легче купить вот такую СИПАП-систему. Они есть бэушные, можно приобрести за недорого и использовать. Перед сном наливается водичка, одевается маска, закрывается рот, человек начинает дышать через нос, рот не открывается больше на протяжении ночи, и человек, естественно, не храпит. Если использовать СИПАП-систему, то говорят люди, что на протяжении 3-4 месяцев худеет человек, улучшается у него внешний вид, исчезает второй подбородок, улучшается работа и деятельность позвоночника, снижается холестерин. Но самое приятное, что через 1,5 года или там год человек снимает маску и больше не храпит. То есть это говорит о том, что это очень помогает. Из народных способов это еще и настойка кошачьей мяты. То есть берется настойка кошачьей мяты, 10-15 капель на ватку, человек перед сном дышит такой ваткой, а также там, до 10 капель в водичку и выпивает. Вот такая настойка кошачьей мяты способна помочь человеку избавиться от храпа и снизить холестерин. А у нас есть еще препарат холестеростапин, он тоже от холестерина.